Ребята, всем привет! Сегодняшняя серия у нас будет по технической части данного автомобиля, конкретнее по рулевой рейке. Рулевая рейка здесь, как я говорил в прошлом видео, уже, я не знаю, стучит, как будто ей хана. Так вот, сегодня мы будем разбирать, смотреть и дорабатывать реечку, получается. Так вот. Ну что, в принципе, говорить, сейчас демонстрирую, как она стучит. Даже вот затягу берем и, не знаю, слышно будет, нет? Слышен прям сильный люфт. Так, вот сейчас, ребят, мы ее снимем. Покажу чуть-чуть. Ну, в принципе, все знают, как она снимается, да, и там все элементарно просто. Так вот, сейчас я ее сниму и будем ее разбирать и дорабатывать. Сейчас я по-быстренькому переоденусь и начну снимать реечку. Ну все, в принципе, я переоделся. Сейчас начинаем. Сначала снимем колесики с обеих сторон. Потом уже приступим. Открутим рулевой карданчик в салоне, получается. И будем снимать рулевые наконечники со стойки. Колеса-то, не закручено нифига, как ездил. Так, сейчас что-нибудь подложим под колесики. Две насечки есть. Чтобы домкрат сейчас едет, будет вообще фигово. Опасно, опасно, ребят. Смотрите, как домкрат наклонился. Ничего, мы колесики сейчас подложили, в принципе. Обе стороны вывесим, и тогда начнем уже снимать. В принципе, я колесо сейчас пока что снимать не буду. В принципе, я его вывесил, оно висит. Сейчас сразу с другой стороны тоже его задомкратим. Так, ну надеюсь, сейчас будет все окей. А то таким донкратом нынче, опасно что-то делать, опасно. Пожил уже свое, кривой. Ну что взять, с дешманского домкрата-то. Так, ну давай. Оп-оп-оп, ну вот, что я говорил, съезжает. Ну ничего, сейчас мы эту сторону поправим, получше сделаем. Кирпичик под домкратик положим. Сейчас я колесики принесу. О, как родные встали. Колесо, в принципе, оторвалось от земли. Ну все, что. Ну что. О, ребята, смотрите, вообще тут нифига не закручено. О, смотрите, во. Прям от руки вон болтается.
Это вроде еще нет. Ой, он фиаско, ребята. Да. А я думаю, что вибрация? А это думаю, что вибрация в колеса. Вот его и обломило один болтик. Да, ребята, веселуха начинается. Ну сейчас вот я высверлить пока не буду, не смогу, наверное. У меня тут в гараже электричества-то нету. Потом куда-нибудь в сервис заедем и аккуратненько высверлим. Да, не думаю, что так все весело. Ну ничего страшного, на 3 болтах пока погоняем. Потом вечерком, может, я сервис загоняю. Сделаю. Да. Весело, весело, ребята. Ну что, на ту сторону? Ну что, а тут у нас что? Ну тут, в принципе, я срывал их. Они были затянуты. Да, ребят, вот так вот проверяйте. После шиномонтажа, блядь, затяжку колес. А то не все у нас с прямыми руками, блядь. Поставили нафиг колесо, да? Я им доверился, ездил, не парился, а тут такое. Ну, конечно, мой косяк, да? За всеми надо проверять. Но будет там урок, будет там чуть-чуть геморроя. Повозимся. Не знаю, сейчас рулевую рейку сделаем. Может, тормозной диск сниму, может можно как-нибудь нагреть и выстрелить. Не знаю, посмотрим, ребята, если. Ну, в гараже света нету. Ой, света нету, сейчас темнеет. Рано, зима. Так. Ну все, в принципе, вот колесики сняли тут. Грязью, мама, не горюй. Ай, снег. Ну ничего, сейчас стойки вроде не вытекшие. Ну, все, ребята, сейчас переходим в салон. В салоне рулевой карданчик откручиваем, и все, и начинаем выбивать рулевые наконечники с обеих сторон. Вот в этих местах выкручиваем. Ну как оно, крепление рулевой рейки, что ли, называется, или как, и хрен его знает. Вот, и начинаем разбирать рейку. Блин, хомуты не взял. Ну ничего, съездим, если что, докупим. Погнали. Ну вот, ребята, все, переходим под панель. Там один болтик, вроде бы на 13. Сейчас мы его откручиваем, и все, в салоне у нас пока что все. Пока не будем, ну, пока не начнем собирать обратно в порядке. И сейчас я вам его покажу. Так, вот он. Видно? Вроде видно. Так, хорошо. Сейчас вот я его откручиваю. И тут и все. Все, ребята, короче, открутил я в салоне болтик от рулевого этой вала. Все, в салоне пока что все. Сейчас начнем снимать рулевые наконечники. Так, шпонку я уже, конечно, вытащил, у меня что-то камера отключилась. Так вот, сейчас все, откручиваем болт. Съемника у меня нету, будем снимать так. Монтировкой и кувалдой. Старым проверенным способом. Они новые, в принципе, здесь минимумные. Так. Тут хорошо. Так. Сейчас я на моточек и монтажку. Да, вот и бьем по стойке, ребята,
смотрите, не повредите пыльник, если будете снимать так же. То пыльник порвется, считай, все, наконечник и ребят, пару десятков ударов кувалдой, и у нас все, он снятый. Так, с этой стороны все, переходим на другую сторону. Так, ребят, ну все, с этой стороны все то же самое, вся та же процедура. Сначала сейчас зачистим щеткой металлической. Снимаем фиксатор, откручиваем резьбу и пошли колотить молоточком. Все, погнали. Ну и все, ребята, тоже пару раз 10, наверное, ударил молоточком, и все, но он все вылезло. Ну, конечно, съемником удобнее, не надо вот колотить там туда-сюда. Ну все, сейчас начинаем уже откручивать сами крепления рейки. Получается, 4 гайки на 4 шпильках они закручены. Все, приступаем. Получается у нас с одной стороны вот 2 гайки на 13. И с другой стороны то же самое. Сейчас их откручиваем и все через правую сторону, наверное, будем вытаскивать. Хотя сейчас посмотрим, может через левую вытащить удобнее будет. Ну все, начинаем. Неудобно нифига ведь. Ну все, ребята, выкрутили все, получается, гайки крепления рулевой рейки. Сейчас будем ее вытаскивать, снимать, доставать. Так, наверное, с этой стороны буду вытаскивать. Сейчас еще надо будет сорвать с рулевого вала. И будем вынимать в эту сторону. Ну все, ребята, вал отцепили. Сейчас будем доставать, извлекать. С той стороны. Все, достали. Все, ребята, достали. Будем сейчас ее мы перебирать. Пыльник весь он разодранный. Ну что, сейчас нам надо снять вот эти вот, получается, шпонки. Мы их снимаем. Потом снимаем усы вот эти и начинаем разбирать. Ой, там вообще она вся ржавая. Ну что, приступаем. Так, как бы поставить, чтобы было видно. Вот эти фиксаторы эту отгибаем. Все, ребята, вроде пошло все. Так. Что же тут за длина-то? Болтов. Один есть. Второй тоже есть. Усы снимаем в сторонку. Так, ну все. Вот он прям вообще чача. Так, сейчас я выскользну.
внутри просто. Там просто капец. Как она вообще ездила-то? Непонятно. Ребята, смотрите, просто она вон вся ржавая. Ну что, сейчас будем чистить и дорабатывать. Так, ребят, ну что, сделали вот такую штуку. Она будет у нас получается вставляться вот с этой стороны. Вот так вот мы ее внедрим, она будет вот так вот стоять. Получается, вот этот вот шток, он будет ходить внутри нее. А так как вот тут вот стандартная получается вот этот вот сухарик, или как его называется, даже хрен его знает, он раздалбливается и поэтому стук. Вот, ребята, получается, когда шток, вот сейчас я вот его кручу, вот в этом положении у него вон есть люфт. Вот я даже пальцем его трогаю, он делает люфт. А когда он будет в этом положении, вот с этой вот уплотнитель, что ли, будет, или как, и в этой штуке он не будет уже ходить, и получается люфта в рулевой рейке не будет. Вот. Ну, это из простой поликарбонатовый, или как она там называется, блин. Ну, короче, отопительная труба. Ну, за 100 рублей кусочек купил метровый, вырезал. Такой вот. Сейчас его туда внедрим. И все, и он ничего закусывает, ничего не... Ну, вот она получается уже вот здесь. Все, он чуть-чуть. Здесь она стоит, получается... не фокусируется. Короче, стык в стык с старым уплотнителем. Ну, вот этим вот сухариком, я не знаю. Все крутится, все ходит. Так, сейчас вот возьмем ключик. Так, ну вот сейчас вот она у нас получается. Вот стоит. Так вот. Сейчас ключиком. В ту сторону. Вот так вот. Вот она у нас все входит, крутится, ничего не закусывает. Стала плотничком. Так, вот все в конце. Так, вот. Все ходит туда. Еще смазочки бухнем, и нормально все будет. Так, ну я думаю, все. Сейчас начнем ее собирать и устанавливать. Так, процесс сборки я вам показывать не буду, а то что-то прямо совсем неудобно показывать это все, снимать. Так, ну все, сейчас я, наверное, покажу уже собранную реечку. Так, ребят, ну все, рейка у нас благополучно собрана. Так, пыльник, кстати, не поменял. Потом как-нибудь его поменяю, потому что я его забыл купить. Тут у нас он порванный, вон. Но это пока ничего страшного, потом я поменяю. Ну все, начинаем устанавливать его в машину, пока совсем не стемнело. Сегодня надо выехать нам из гаража. Всё. Ну все, через эту же сторону, ребята, его и ставим. Ну все, ребят, сейчас самое сложное, это нам попасть в рулевой вал. Это самое такое. Так, ребят, ну все, собрал, в принципе, машину, поставил рулевую рейку. Ой, блин, ребята, вот это геморрой я хапанул, чтобы рулевой вал и рулевую рейку соединить. Ох, это надо и там попасть, и там толкать. Ой, ребята, это ад. Так, ну вот. Помните, я шатал ее, она стучала. Не знаю, слышно было на камеру, нет, но сейчас только пружина вот тут вот играет, а это вообще крепко стоит. Ну все, ребята, я думаю, будет это вам полезно. Ну вот такие вот дела, ребята. В принципе, все. У нас все машины работают, все с них хорошо.
Так вот, ребята, подписывайтесь на канал. Вам это ничего не стоит, а мне очень приятно. Меня это очень мотивирует снимать для вас новые видео. Сейчас качество, конечно, да, я еще не научился не монтировать, не толком снимать, снимаю я на телефон. Но с вашей поддержкой я буду этому всему учиться и снимать, и монтировать. Так что, ребята, подписываемся, ставим лайк. Блин, весь грязный, даже не носом еще. Ребята, подписываемся, ставим лайк, нажимаем колокольчик, чтобы не пропустить новое видео. Новое видео будет по-любому. В следующем видео, наверное, мы будем дорабатывать задние стоп-сигналы. Все знают, что на пятнашках, на четырках, ну, на семейство Самара, там с фарами всегда беда. То поворотник не работает, то стоп-сигнал не работает. Так вот, мы будем этим все будем делать. Так вот, ребята, подписываемся на канал. Всех обнял, всем спасибо.